Здравствуйте! На телеканале «Новый век» программа «Вызов 112» в студии Алия Хайрудинова. И сегодня мы расскажем, какую меру пресечения вынесли уже бывшему полицейскому, который, по мнению следствия, устроил крупную аварию и скрылся с места ДТП. Вы вину признаете? Вину, отойдите, пожалуйста. Расскажем о приговоре водителю, по чьей вине в Нижнекамске погибла 23-летняя девушка и ее 3-летний ребенок. Суд приговорил признать Степана Романа Сергеевича виновным в совершении преступления. А также, почему на улице Рауиса Гареева сгорел автомобиль и задержание подозреваемого в серии разбойных нападений, совершенных в течение получаса. Это на вас напал молодой человек, да? Это и не только прямо сейчас. Вахитовский районный суд Казани избрал меру пресечения теперь уже бывшему сотруднику ГИБДД. Следствие полагает, что этот 29-летний мужчина устроил крупную аварию на пересечении улиц Островского и Миннулина. Там пострадали 5 подростков, а сам скрылся с места происшествия. Какое решение вынес суд, знает Айрат Назипов. Вы вину признаете? Вину, отойдите, пожалуйста. Он не отвечал на вопросы журналистов. Похожую тактику избрал и на допросе. Как отметили следователи, мужчина отказался от дачи показаний, сославшись на 51-ю статью Конституции. Впрочем, его молчание не помешало следствию возбудить в отношении Максима Абрамова уголовное дело по статье «Нарушение правил дорожного движения, повлекшего по неосторожности тяжкий вред здоровью человека». По данным полицейских, ночью 6 апреля подозреваемый устроил крупный ДТП. На перекрестке улиц Островского и Миннулина водитель въехал в Hyundai, в котором находились 5 подростков. Всех пострадавших госпитализировали. Состояние пострадавших врачи оценивают как тяжелое и крайне тяжелое. Водитель с места аварии сбежал. Владелец автомобиля был задержан спустя несколько часов. Тогда же полицейские выяснили, что за рулем находился 29-летний сотрудник ГИБДД. Решением министра внутренних дел он был уволен со службы. Сегодня Максиму Абрамову избрали меру пресечения. Следствие просило суд заключить подозреваемого под стражу. Такого же мнения придерживался прокурор. Подозреваемый и его защитник настаивали на более мягкой мере пресечения в виде домашнего ареста. Также адвокат заявил, что его подопечному избрали меры пресечения в виде подписки о невыезде. Однако вчера его задержали в рамках 91 статьи Уголовно-процессуального кодекса. Такое решение он посчитал необоснованным. В итоге суд встал на сторону следствия и отправил подозреваемого в СИЗО до 7 июня этого года. Айрат Назипов, Наиля Абдулин, «Вызов 112». 2,5 месяца в Нижнекамском суде шло рассмотрение уголовного дела по страшной аварии, произошедшей в сентябре минувшего года. Тогда при столкновении легковушки и грузовика погибли 23-летняя девушка и ее 3-летний ребенок. Сегодня водителю «Лады», которого признали нарушившим правила движения, вынесли приговор. Какой, знает Вероника Гайнудинова. Подсудимый и его адвокат прибыли в суд задолго до начала процесса. Молодой человек сильно переживал. Все это время он находился под подпиской о невыезде и теперь может вообще лишиться свободы. Напомним, страшная авария произошла в Нижнекамске 25 сентября минувшего года. В результате столкновения легковушки с грузовиком погибли оба пассажира «Лады». 23-летняя девушка и ее 3-летний ребенок. На последнем слове водитель просил суд не наказывать его слишком строго. Уверял, что готов оказать финансовую помощь семье погибших. При вынесении приговора плакал. Вину свою он признал полностью и возместил потерпевшей стране моральный ущерб – 300 тысяч рублей. Государственное обвинение в прениях сторон попросило подсудимому назначить наказание в виде лишения свободы на срок 4 года с отбыванием наказания в колонии поселения. Приговор зачитывали 50 минут. За произошедшее 24-летнему мужчине придется ответить сполна. Назначить ему наказание в виде лишения свободы на срок 3 года с отбыванием наказания в колонии поселения с лишением права заниматься деятельностью, связанной с управлением транспортными средствами на срок 2 года. Помимо этого, ему предстоит выплатить семье погибших более 1,5 миллиона рублей. Под стражу подсудимого взяли прямо в зале суда. Молодой человек до последнего не верил в происходящее и хотел проститься с родственниками, но этой возможности ему не дали. Отец погибшей 23-летней девушки и 3-летнего внука приговором суда остался доволен. Адвокат подсудимого заявил, что они намерены его обжаловать в вышестоящей инстанции. Вероника Гайнудинова, Вера Муратова, Рафаэль Ракипов. «Вызов 112». Груженная «Газель» на полной скорости влетела в стоящий автобус 46-го маршрута сегодня утром на Горьковском шоссе. Общественный транспорт остановился вынужденно, у него лопнуло колесо. Водитель вызвал техпомощь, и вскоре раздался сильный грохот. Мужчина за рулем грузовика просто не заметил стоящий многотонник. Вот если пассажир был бы, то бы пассажир был в порядке.
Лишь по счастливой случайности в этой аварии никто не пострадал, и в автобусе пассажиров не было. И в «Газели» находился один водитель. Если бы там сидел пассажир, трагедии было бы не избежать. И хотя удар был достаточно сильным, предполагаемый виновник ДТП фактически отделался только испугом. Его спасло то, что удар пришелся на правую сторону кабины «Газели». Не заметил я его, отвлекся маленько и в последний момент очередь заметил. У вас на скорости, получается, вы ехали, да? И 60 километров, 50 где-то было. Ну вы как состояние? У вас сейчас нормально? Да. Медику не поедете? Нет. «Газель» на полном ходу выехала в стоящий автобус. Тормозить мужчина даже не пытался. Водитель общественного транспорта объяснил, что вынужденно остановился в крайнем правом ряду из-за технической неисправности. Так и стоял там около 20 минут. Не пробка была. У меня колесо на выстрел заднее. Я остановился, стоял техпомощь. Аварийный знак поставили, да? Знак стоял, и аварийка включена была. А, пассажир в это время уже ушли? Пассажир задний, который за мной идет, я ему пересадил пассажира. Я сидел в кабине, ждал техпомощь. В этот момент удар. А он не заметил, что ли, как он объяснил? Ну, он объясняет, что документы вроде как упали у него, бумаги он доставал. Кузов «Газели» был полон куриных грудок. После столкновения кабина превратилась в груду металлолома. У нее не осталось ни одной целой части. Фургон развалился, двери открылись, и часть груза разлетелась по проезжей части. Впрочем, водитель не особо переживал по поводу случившегося. Грузовик полностью застрахован, досталось и автобусу. Вероятно, теперь в свой следующий рейс он выйдет еще не скоро. Айгуль Бадрудинова, Айрат Назипов, Наиль Абдулин, вызов 112. Ford Fusion сгорел во дворе одного из домов на улице Рауиса Гореева. Машина вспыхнула накануне около 8 часов вечера. Хозяина машины в этот момент в салоне не было. Он рассказал, что, как обычно, припарковал автомобиль и пошел домой. О том, что машина горит, ему позже сообщили соседи. Когда выбежал во двор, огонь подручными средствами уже потушили прохожие. Транспортное средство восстановлению уже, вероятно, не подлежит. Что стало причиной возгорания, хозяин автомобиля ответить не смог. Очевидцы предположили, что могла замкнуть электропроводка. Но точную причину будут выяснять дознаватели. В Альметьевске по горячим следам задержали 25-летнего молодого человека, подозреваемого в разбое и грабеже. Как установили полицейские, именно он в 5 часов утра напал на девушку и, сломав ей руку, отобрал 2000 рублей. А через полчаса примерно таким же образом напал на другую женщину. И также с целью разжиться чужим имуществом. Вот только воспользоваться им не успел. Со всеми деталями преступления знакомит Нафиса Минязова. Это на вас напал молодой человек, да, 27 марта? Да. С заявлением о разбойном нападении в отдел полиции обратилась 51-летняя женщина. Стражем порядка она рассказала, что ранним утром в половине 6-го на нее вдруг напал неизвестный мужчина. Он отобрал мобильный телефон и скрылся. Куда убежал, даже не запомнила. Стоимость своего средства связи женщина оценила в 5000 рублей. Вскоре аналогичную историю полицейским рассказала другая девушка. На нее напали 30 минутами ранее. В дежурную часть полиции поступило сообщение от 24-летней девушки о том, что она подверглась разбойному нападению. Незнакомый молодой человек в 5 часов утра, находясь напротив дома номер 2 по улице Шевченко, напал на нее, сломал ей руку и открыто завладел денежными средствами в сумме 2000 рублей. Подозреваемый был задержан спустя несколько часов. Им оказался 25-летний ранее несудимый житель Альметьевска. Он признал свою вину в этих нападениях и объяснил, что пошел на такой шаг из-за элементарной нехватки денег. Ночевал у знакомой, а затем захотел уехать домой. Общественный транспорт еще не ходит, средств на такси не было, вот и решил их добыть таким образом. Сбыть похищенный телефон подозреваемый не успел, и гаджет вернулся к законной владелице. Это ваш телефон? Да, мой. Телефон в чехле был или без чехла? В отношении задержанного возбудили уголовные дела по статьям «Разбой» и «Грабеж». И вместо слишком дорогой для него поездки домой мужчина бесплатно отправится в следственный изолятор. Нафиса Минязова, Айрат Назипов, вызов 112. Внимание, розыск. Полицейские ищут без вести пропавшего Хамиджонова Абдурахима Ахмаджон-Углы. О исчезновении 15-летнего подростка в отдел полиции заявила его семья. По их рассказам, мальчик ушел из дома 3 апреля и до сих пор не вернулся. Возможно, он мог уехать в Чистополь. Обладаете какой-либо информацией о его местонахождении, сообщите в полицию по телефонам 291 48 21, дежурная часть Управления МВД России по городу Казани, или 8 906 3 04 91, отдел уголовного розыска отдела полиции Софиуллина.
Это все, о чем мы успели вам рассказать. В студии была Алия Хайрудинова. Увидимся и не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.